26 квітня на футбольному полі у селі Безруки проходив матч між місцевою командою та Цупівським автомобілістом. У рамках знайомства з футбольними командами, які беруть участь у першості району, ми зустрілися з чемпіоном минулого сезону ФК Безруки. Команда створювали що в старі времена, але поки не було заінтересованості у руководителі, тобто займали там міста невисокі, ну, чисто грали для удовольствия. с появлением как бы, ну, руководства заинтересованных людей стали уже ставиться и задачи конкретные. И вот в течение пяти лет, сколько мы играем, мы потихоньку, потихоньку, mm -hmm. начиная снизу, поднимались, поднимались, и вот уже два года подряд занимаем первое место. Кто помогает развиваться в вашей команде? Спонсоры есть? Ну, в первую очередь, как бы люди, любящие футбол. Это голова Николай Иванович, местный житель. Кагади Сергеевич наш, как мы его называем. Ну и все болельщики, им большое спасибо, что они приходят и как бы за счет этого и поддерживается этот футбол здесь. Проблемы существуют? у нас как бы больших их нету. Все играют, ребята просто хороший коллектив, за это нравится играть в футбол. Вроде как у нас все нормально. Вже у першому таймі безруківці повели у рахунку, забивши своїм суперникам два голи, і підтвердили свою перемогу трьома голами у другому таймі. Як кажуть самі футболісти, найголовніша запорука успіху це злагодженість та дружба гравців. І навіть провали у грі не зводять стін непорозуміння між ними, а навпаки, змушують зробити певні висновки і наступного разу показати все, на що вони спроможні. Ну, история Безруковской команды началась еще. В этом году мы будем отмечать, по-моему, 60-летие. А эта команда, в принципе, уже где-то порядка пяти лет. Играем мы практически одним и тем же составом. Там один-два игрока у нас появляется, новые. Все играют. Мы же стали ну, двуразовыми чемпионами района. района. И надеемся в этом году тоже ну, не хуже сыграть, чем в прошлом году. А на областном уровне не планировали заявить себя? Нет, не планировалось, потому что все упирается в финансы. Там, там очень приличная финансы. То есть проблемы все-таки есть? Ну, конечно, есть. Конечно, есть. Проблемы финансирования тут, что на, на местном районе. Помогает нам местная власти помогает, ну и так, кому кто не безразличен к футболу. Я считаю, что уровень, уровень района у нас один из таких сильных уровней района. По сравнению там с Харьковским районом, ну, по крайней мере, как, как в прошлом году было, то у нас не худший район, чем Харьковский, Смиревской. Залог успеха вашей команды? Дружба. Дружба. И коллективизма. Играют все в коллектив, никаких споров нет, но нигде никто никому ничего не пихает. Хоть даже если кто-то там плохо там, сыграл, обрезался, то ребята друг друга поддерживают. Но... И, в принципе, ну, это и залог успеха. Самая дружная команда, я считаю, из-за этого она становилась чемпионами. Я не знаю, сколько лет, я в прошлом году только пришел в эту команду. Чем она славится? То, что ну, все за друг друга бьются, стараются. Из-за этого, я думаю, идет и успех. Спасибо большое, конечно, нашему президенту. Кто в этом году будет сражаться за первенство района? Мануиловка, я думаю. Они очень хорошо усилились, но я думаю, и мы. А мы постоянно сражаемся, но ну, вот, факел пересечная, альшаны ну, ну и здесь вот сейчас будет играть, но ну, игра с Суповкой. Автомобилист уже очень хорошая команда молодые ребята. Но... Каждый из руководителей определенных районов всегда стремится к тому, чтобы на территории росла здоровая молодежь, подрастающее поколение. Поэтому в первую очередь я считаю, что нужно большое внимание уделять спорту, физкультуре, развитию. Ну в этом плане и то же самый и футбол. Футбол это многими признанный вид спорта. Это игра, которая дает всем массам нашим и радость, и, и здоровье. Поэтому я хочу, чтобы каждый из руководителей на своих местах всегда уделял внимание спорту и физкультуре. Что касается открытия чемпионата 2015 года, я хочу сказать, что каждая команда стремится к победе. И я пожелаю, чтобы каждая команда получила достойное место в турнирной таблице. А главное, чтобы у игроков всех команд не было ни травм. Поэтому я хочу пожелать всем игрокам наших команд, которые участвуют в первенстве Дергачевского района, только крепкого здоровья. И пожелаю, чтобы мячик всегда он, они а гоняли по нашей земле с радостью, с удовольствием и только здоровье и благополучие. Если говорить о развитии спорта в селе без руки, я бы хотел сказать, что вот в прошлом году мы начали строительство нового футбольного поля, и которое в этом году мы успешно завершим к осени. Я так думаю, что тот юбилейный матч, который будет отмечать футболисты спортивного клуба, футбольного клуба без руки. В этом году 65 лет безруковскому футболу. Поэтому я так думаю, что и надеюсь, что мы футбольное поле новое закончим и сдадим в срок. И с удовольствием поиграем на этом поле. Инициатива, в первую очередь, была и лично моя, и вот и нашего спонсора, нашего руководителя футбольной команды Кагадия Владимира Сергеевича, который уделяет очень много внимания команде, который создал ее, поддерживает ее, ведет к новым свершениям, к новым победам. Поэтому Нового поля ждут все жители без рук.